В эпоху, когда у каждой второй ванны лежит Dyson, у каждой первой крутящаяся щетка с функцией «Уложи меня сама», а у особо продвинутых целый арсенал гаджетов, которыми можно собрать голливудскую волну, не вставая с кровати. Я почему-то продолжаю сушить волосы вот так. Почему? Видимо, профдеформация, потому что я парикмахер, и я 10 лет работала с феном и щеткой, так что мои руки не воспринимают ничего другого. А если по факту, да, это дольше, да, руки отваливаются, но результат как из салона, потому что ты контролируешь каждую прядь. Так что если вы тоже не ищете легких путей, welcome в клуб укладочных мазохистов, мы собираемся по воскресеньям с феном в одной руке и кофейком в другой.